Програмі Менструальний цикл під час вагітності. Чи бувають поверхневі місячні? Одягаємося самостійно. Наука для дошкільнят. Коли втрачається контакт з дитиною поради спеціалістів. Один з популярних міфів про вагітність це поверхневі місячні. скажем так прямо, что это никакие не месячные. Вот. А беременность, коль скоро она уже поселилась в полости матки, стала быть, там не может отторгаться слизистая оболочка ее внутренняя. Она не может отторгаться и уходить на улицу, как бы это была бы обыкновенная менструация. Сначала мажется, ну, ну и живот, потом даже могут быть обильные кровянистые выделения, но это все признаки угрозы прерывания беременности, которая там уже есть. Лекари не радят ставиться до этого вопроса. Женщины иногда действительно проворонивают этот момент, тем более если женщина сделала тест, она видит, что там беременность где-то есть, но эти все как бы поверх. То, что нам говорят женщины, это грозный симптом, угроза прерывания беременности. Поэтому это вот 3-4 дня промазало или прошло, а на самом деле это отторгалось плацента. Вот хорион тогда называется в маленьких сроках, это хорион, детское место. Из хориона потом будет плацента. Вот. Это все отторжение как раз детского места, открываются сосуды и кровит, а это никакие не месячные. Бабусина легенда може виявитися загрозою для перебігу вагітності. Якщо на перших місяцях вагітності щось триває не так, як в книжці написано, швиденько до лікаря. Немедленно к врачу. Врач знає, як лічить угрозу, він знає причину, яка лежить в корні цієї угрози. Либо это инфекция, либо это предлежание этого хориона на выходе из матки, он расположен. Либо это даже стресс или подняла тяжесть, или, ну, чаще всего, инфекционная как раз. В разговорах между подругами и знакомыми не раз почуешь. В мене поверх месячней шли, и все добре. Хорошо, если хорошо кончается, если так было, и скомпенсировал организм в силу своей какой-то крепости, и все прошло. У каждого человека есть иммунитет, и все равно, э, и у беременной женщины тоже какая-то борьба вот этих белых кровянинных телец, и тромбоциты будут тромбировать какую-то открывшуюся площадку. Вот, но э, доверять вот так на самотек нельзя, если тем более беременность это желанная. Нужно создавать условия тушить для этого плода, чтобы он развивался рос как положено, и родился во славу. Починати вчити дитину одягатися, психологи та педагоги рекомендують з двох років. Це саме сприятливий період. Період два роки. Ми ще можемо називати Я сам дитина прагне робити все сама, її все цікавить, і тому вона хоче це робити. Спочатку потрібно дитину навчитися роздягатися, бо це їй. Легше. Вже в рік-півтора дитина може самостійно з себе зняти. Шапочку, ковтинку, стягнути штани. От Потрібно використати цей момент. Не все дається дитині відразу. Головне зацікавленість малюка та ваше терпіння. Якщо ви побачили, що дитина вже вміє роздягатися, слід починати вчити її одягати. Але якщо дитина потребує вашої допомоги, треба їй допомагати. Речі дитини повинні бути зручні і, як рекомендують педагоги, на розмір більші. Тоді одягатися буде легше. Коли речі маленькі, дитині важко і у неї зникає інтерес. Та якщо дитина пручається і не хоче одягатися самостійно, можна застосувати ігрові форми. Можна обігрувати все це, можна взяти ляльку. Одягати її, роздягати, потім запропонувати зробити це дитині. Також власним прикладом треба показувати дитині, як треба одягатися, залучати її. Можна запропонувати дитині, що ви разом будете одягатися. Наприклад, я тобі допоможу одягнути рукавички, а ти самостійно застебнеш ковтинку. Також зараз існує дуже багато дидактичних ігор, шнуровки, гудзики, кнопки, які розміщені на іграшках. В таких іграх діти оволодівають навичками одягання і не відступайте від своєї мети, незважаючи на вручання дитини. Почнемо з того, що контакт з дитиною ви налаштовуєте з самого народження. Під цим поняттям не просто спілкування, це своєрідна ниточка, яка прокладається від вас до серця вашої дитини. Щоб встановити цей контакт, потрібно дотримуватися деяких правил у спілкуванні. Ребенку не можна кричати через всю кімнату там і требувати якісь дії. Потому що ребенок не всегда понимает, що ви от него хочете, і к нему, и это относится именно к нему. Поэтому, если хотите, чтобы контакт був... Вам нужно подойти к ребенку, обнять, говорить именно ему, смотря в глаза. Потому что ваши глаза это тоже очень хорошо действует во взаимопонимании. Во-вторых, обязательно надо объяснять мотивы своих действий. Приказной тон никогда не влияет на ребенка. Если мама требует, чтобы ребенок, например, сложил игрушки, он вас не поймет. Но если мама этот процесс превратит в ритуал игры, например, машинки завести в гараж, куколки уложить спать, и так проделать несколько раз, в результате ребенок поймет и будет это все делать с удовольствием и не воспринимать как приказной тон. Недарма большинство педагогов всходится на тому, что наикращее выхование – властный приклад. Ребенок не понимает, почему. Мамі можна, папі можна, йому не можна. Часто можна почути від батьків в дитину, ніби чортеня вселилося. Найчастіше ми самі дозволяємо йому там проживати. Не слушається, ні не, не признає. Так, Ребенок завжди родителей провоцирует на меру, так сказати. потолок возможностей, что ему разрешают. Он проверяет, он себя таким образом утверждает и прекрасно понимает дальше, что ему можно, что ему нельзя, что ему позволят родители, что не позволят. Еще одна прописная истина – выхование детины и батьком, и матерью в одному напрямку. Мама кричит «не бегай по лужам», папа подмигивает и говорит «давай посильнее». Папа говорит, нельзя спать с мамой и с папой в постели, мама берет ребенка и ложит с собой. В результате контакт теряется у того родителя, который, которого ребенок посчитает более мягким. Если этот родитель ему более позволяет, значит его в принципе можно не слушаться. Вырабатывается техника с того, кто посерьезней» поки мы раздумываем, как вплынуты на свое чадо, дети давно поняли и точно знают, как нами руководить. Где им можно показать, что я вас слушаюсь, где можно делать то, что я хочу. Тут зависит еще от стиля воспитания детей. Если родители воспитывают в авторитарном стиле ребенка, то есть полностью подавляют, Такие дети, уже будучи школьниками, очень хорошо и быстро понимают, что можно родителям показывать, что нельзя. Как себя вести при родителях, при учителях и при, это сам, и при друзьях. То есть получается часто и густо родители жалуются на то, что у меня дома один ребенок, в школе, вы говорите, совсем другой ребенок. Ребенок один, просто он прекрасно понимает, с кем и как себя вести. В «Батьки Моя Буты» відпрацьована стала линия выхования постоянную линию поведения с ребенком, держать все в мерах и стараться вести с ребенком воспитательный процесс в демократическом стиле, особенно у подростков, когда они начинают входить в подростковый возраст, для детей этого возраста, приблизительно с 11-12 лет, начинается такой период, как я и моя компания. На первую, в первую очередь выходит такое понятие, как друзья. Это становится важно. Родители отходят на второй план. И вот если здесь мы начинаем терять контакт с ребенком, начинаем забывать о их вопросах, их требования, их желания, их какие-то переживания, говорим им, да это все ерунда, вот у меня проблемы, а ты вот переживешь. И в такой момент действительно дети уходят и перестают с родителями контактировать. Якщо ви відчули, що ваш школяр віддаляється, головне – зберігати мудрість. Попитатися построити довірительні відносини, інтересуватися ненавязчиво їхні, їхніми друзями, їхні компанії, їхніми інтересами. Але робити це все ненавязчиво, дітям дати зрозуміти, що я відповідаю за твою життя. И здоровье. А волю я даю тебе возможность выбирать себе. Ты взрослый человек, уже ты думай, но я всегда буду рядом. Дать ребенку понять, что он уже довольно самостоятельный и у, со стороны родителей уважаемый человек.